Была. Я почувствовала, ну, что в сердце ну, как бы были проблемы, года три назад было прединфрактное состояние, ну, то есть проблемы с сердцем были. И почувствовала, что ну, совсем уже эти стрессы, эти высыпания как-то очень тяжело. Пошла в больницу сделать, ну, чтобы не для бог, не, не случилось чего-то хуже, сделать кардиограмму и обратилась к доктору. Но вопросы в том, что ждать нужно очень долго, это в течение месяца там запись кардиолога, кардиограмму мы сделали, но доктор сказала, я не буду ничего смотреть, потому что ну, буду смотреть, когда будет прием. Объем а в течение месяца, а состояние никакое. И здесь презентация, это было месяц назад, презентация в Одессе. Я думаю, боже, слава богу, это просто... Это <свыше, <свыше, свыше, подарок. да. Это <свыше> подарок свыше. Я пришла на презентацию, познакомилась со Светочкой, потому что я смотрела, в Турсакции была ваша презентация. Я смотрела, и уже приехали в Одессу, в Южином, тоже смотрела презентацию в ТикТоке. Познакомилась уже со Светочкой, послушала презентацию, ну я поняла, что, что, это мое, что я в правильном месте, и все будет хорошо. И когда уже закончилась презентация, я говорю, Света, я реально понимаю, что помощи медицинской я не получу, а, а чувствую, что уже очень нужно. Еще вчера исследочка попросила Машу, Машенька здесь на месте, спасибо огромное. Получила а да, у да, меня девочки очень помогли, Машенька дала мне лекарство, я просто ехала домой, если ты рассказывала, думаю, боже, хоть год бы доехать домой, быстрее принять, потому что она действительно была когда я начала принимать, как вот сказали, да, с первого стика я почувствовала на утро уже, что мне легче, я поняла, что все хорошо, все будет хорошо. Ну, принимаю и принимаю с этим уточнением, лечением, так же самое принимаю. А когда я со Светой встретилась, Света, ну, рассказала ситуацию, Света говорит, у меня с собой ничего нет, потому что в дороге, переезды, и она достала было две штучки, было две штучки всего лишь. Я думаю, одна мне, одна сыну. И мы разделили их на четыре части. Каждую Как начали принимать, да, почувствовали результат. Даже с этой одной четвертой капсулы результат был шикарный. Очень. Спасибо огромное продукции. Спасибо девочкам, нашим светочке, спасибо компании, спасибо всем вам. Спасибо, что вы есть, что вы появились в моей жизни. Я очень рада. Thank you.